Значит, что важно в фотографиях и в видео? Показать вашу команду, показать работу. Фотографии очень хорошо влияют на конверсию. Они влияют, в принципе, на конверсию, когда человек заходит, ходит по аккаунтам, выбирает, и на конверсию, когда он к вам хочет обратиться. Вот, потому что в HVAC, в HVAC не все звонки это emergency, и большинство звонков, которые как раз мы хотим получить в HVAC, это не emergency, это как раз нормальная планируемая работа с крупными чеками, где люди планируют работу. Соответственно, они какой-то проводят ресерч, выбирают, и для них важно посмотреть на команду, посмотреть вообще там. Я понимаю, что даже количество автомобилей или вообще выставленные рабочие автомобили, что они есть, это тоже влияет на траст компании, влияет на конверсию.